Почему используется пластина в электродвигателе, а не цельная болванка? У трансформатора принцип тот же вид. Но цельную болванку нельзя поставить, потому что из-за этого увеличатся потери на вихревые токи. Поэтому там же каждая пластина, она изолирована и не дает замыкаться магнитному полю, током, предотвращает потери, особенно при высоких частотах тока, который выше 50 Гц.